It's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bad bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubborn, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, damn, it's gonna be a long night. Woo. Yeah, let's go. Shorty, drop it for a real one. Yeah. Go ahead and pop it, let me feel some. Let me feel some. Do it for the boy with a bag now. Movie star money making everybody act out. I don't lie to these women, if I want them, then I tell them. Don't get fly for these women, I was born with these propellers. All my haters cannot beat me, so I call them acapellas. See, I'm only getting better, you only get jealous. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one. Damn, it's gonna be a long night. You know, I like this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. MD, JPP, you already know, baby. Yeah. Skater, baby, mama bugging. I'm so quick to hit ignore. Boo cool bitch.
Rocks in my bed, I got scales all on my floor. I got money on the line, plus I'm clocking it galore. I got bitches kissing bitches, all them bitches go explore. I'm feeling way up, I stay up. Put your bitch on my Snapchat, while I fuck my makeup. She want a chance with me, cause she know I'm a rapper. I give a d**k, but I never get feelings to shorty. I know what you after, okay, yeah. New Orleans, watch out, little bitch. I'm jugging. Dissect your head if your hand in my putting. Put two in your man if your man keep a looking. Act like a poopy, your bitch get tookin'. I'm not the type to go fuck with them niggas who fuck with them niggas who stay on some fish. Oh, youngin' trapping out the bando. From the ceiling fan to the damn floor, trying to stack my money up. Cause that's the only way we can go. Tell my mama that I'm okay. See the money coming through the doorway. Got a bad bitch with a lot of money, that's foreplay. Okay,
got enough of every melody. They all sound the same. Yeah. For my broken heart, no remedy. But maybe if you stay. Ну что же, друзья, всем большущий привет-привет. Сегодня для вас на 8-м канале Лиги Чемпионов Бизнеса буду работать я, Родион Горда Гордамшин. Ну и что еще можно сказать? Могу лишь напомнить то, что Лига Чемпионов Бизнеса — это крупнейшее в СНГ корпоративное спортивное движение, которое успешно развивается с 2010 года. Чемпионат ЛЧБ появился в 2018, и тогда он проводился только среди московских компаний, но постепенно он стал охватывать все больше компаний из других городов и стран. Ну и за это время было проведено уже аж 8 сезонов по командным и индивидуальным дисциплинам, в которых приняли участие игроки из 15 стран и свыше 130 компаний из более чем 45 субъектов Российской Федерации. Ну и сейчас мы с вами наблюдаем за 9-м сезоном, не буду вас долго задерживать, друзья, мы сразу переходим с вами к первой карте. Первая карта у нас с вами Overpass. Уже мы видим с вами то, что начинается пистолетка, но перед началом комментирования, я думаю, также следует вам напомнить о том, что генеральный партнер Лиги Чемпионов Бизнеса, группа компании «Ланит», лидер российской IT-отрасли, команда «Ланит» реализует по-настоящему крутые и значимые проекты. Бесконтактная оплата в московском и казанском метрополитене, инфраструктура крупнейших спортивных стадионов страны, приложение для быстрого оформления ДТП и многое-многое другое. «Ланит» драйвит киберспорт и второй сезон подряд поддерживает Лигу Чемпионов Бизнеса. Группа компании обеспечила призовой фонд осеннего сезона для призеров золотых лиг чемпионатов в дисциплинах CS, Dota, League of Legends, World of Tanks и Hearthstone, а также всех MVP игроков командных дисциплин. «Ланит» напоминает, друзья, что все изменяется лучшими киберспортсменами. Ну и давайте переходить уже с вами непосредственно к матчу. Первый на сегодняшний день наш матч. Команда «Хоббит» против команды Marvel Distribute. Ну и начинаем, как говорится. Первый пистолетный раунд мы с вами уже просмотрели. Его забрала себе в актив команда Marvel. Ну и, соответственно, парни будут иметь у себя на руках экономическое преимущество. По их закупу мы с вами все прекрасно понимаем. Это и Калашу Пима, это и Галилу. Как бы не ошибиться, Ромжке. Если что, чат может меня, конечно, подправлять. Могу ошибаться. Но в любом случае, любую критику воспринимаю адекватно. Поэтому не серчайте на меня. Ух ты, Хакерозу! С P250-м с бочек на базе Б просто уничтожает двоих своих оппонентов. Не ожидал его там экзитос, не ожидал его МРТС. Но и Пима все-таки его останавливает. Однако Фанк. Фанк разбирается со своим неприятелем. Буквально с Юспа его добирает. Ну и ситуация 2 в 1 у нас с вами получается. Аршак. С бомбой уже в пленту базы Б непосредственно ставит бомбу. Ну и время играет на команду атаки у нас с вами. Посмотрим, что же будут делать дальше у нас игроки на карте. Фанк с Юспом. Что же он тут сможет предпринять? Посмотрите, не убегает, не уходит на сейв. Как настоящий воин предпринимает попытку ретейка данной ситуации. Выходит вот так вот на длину. Замечает двоих своих оппонентов, но замечают и его. Ну и, конечно же, восьмой номер команды Marvel его добирает с превеликим удовольствием. Это у нас с вами 2-0 в начале оверпасса. Ну, поехали, раунд третий, друзья. Что мы с вами наблюдаем по закупу у играющих команд? Мы видим то, что Хоббит наконец-то приобретают себе в актив очень неплохие девайсы. 4 М-ки, Мага 7 на руках у Sense IQ. На шарту вблизи играет и работает у него. Его дробовик минус сразу же по МРТСу. Первый килл дан. И дан он именно стороной защиты у нас с вами. Вот такие вот дела. Очень недурно себя сейчас проявляют. У нас игроки команды Хоббит. И размена мы от террористов не наблюдаем.
Минута 5 секунд. Тишина, посмотрите, просто гробовая на карте, никто друг на друга не лезет, но вот только лишь сейчас погибает все-таки профессор от Экзитоса в мясе. Первый размен. У нас атакующая сторона предоставляет, ну и получается то, что ситуация 4 в 4. Однако времени все меньше и меньше, успеют ли у нас с вами игроки атаки все-таки выйти на один из двух плентов и поставить там бомбу для того, чтобы... продолжать выигрывать раунд за раундом. Ну, посмотрим. Достойнейший отпор дают сейчас КТшники. Видно то, что так вольно, так свободно себя у нас команда Marvel не ощущает. На карте Sense IQ минус по Эрмшке. Экзитос, однако же, в свою очередь, мстит за своего товарища. Барсук же за траком. Его там не ожидали. Минус по Аршаку. Еще и Пима попадает ему под прицел. И ситуация 1 в 3. Экзитос последний живой игрок своей команды. Ну и за 3 секунды до конца все-таки Барсук решает судьбу этого раунда. Ну и первый, так сказать, отправляется в актив в команде Хоббит. Счет становится 1-2. Трипл килл от Барсука. Вся команда его сейчас боготворит просто. Ну и мы с вами продолжаем. Ну что мы видим по закупу у Marvel? Беда. Беда, денежек нету. Приходится отыгрывать как-то с пистолетами. Видим мы с вами у них в активе 2 дигла. П-250, ну и 2 глока. Решил Аршак на пару с РМшки ничего не закупать. Ну, посмотрим, что из этого выйдет прямо сейчас. Барсук на пару с профессором принимает. У нас с вами банан, однако же погибает сразу профессор от МРТС. Барсук даблкилл. Мстит за своего товарища. Так еще и Sense IQ работает в мясе. Ну, просто идеальный раунд для команды защиты выходит прямо сейчас. МРТС минус по Барсуку, но 8 хп остается на борту у 9 номера команды атаки. И что он тут сможет предпринять, на самом деле вопрос... больше такой риторический, ибо шансов у него очень-очень мало. Минута 5 секунд, ищет МРТСа, но я думаю, сейчас Хакерозу этот весь, конечно, вопросик быстренько порешает. На банане за туалетом буквально прячется у нас с вами последний живой игрок атаки. Бомба под контролем контртеррористов, и им не за что вообще переживать. У них... все козыри в их рукавах. Поэтому второй раунд для команды Хоббит, я думаю, это, ну, всего лишь вопрос времени. МРТС спускается аккуратненько в яму, где его любезно поджидает Sense IQ, и на этом все. Счет 2-2 у нас с вами, друзья. Поехали, раунд 5-й. На 5-м же раунде. Команда Marvel. Что тут нам с вами может интересного показать? Ну что, счет равный. Ну и посмотрим, как в конце концов смогут отыграться у нас с вами. Атакующая сторона, смогут ли они отыграться вообще. Сейчас команда Хоббит просто на кураже. И чувствуют себя парни просто... ну, я бы не сказал, что вальяжно, однако же, я думаю, с определенной ноткой спокойствия у себя в головах. Но, однако же, я думаю, то, что парней из Marvel недооценивать тоже будет, ну, грубо говоря, кощунством. Поэтому посмотрим. Но пока что тишина, особо даже и прокомментировать-то нечего. 50 секунд, а никто ни с одной, ни с другой стороны еще не погиб. Лишь только Хакероза получил незначительный урон. Хотя, ну вот, поехали, наконец-то. Попытка выхода на базу от команды Marvel. Однако же Барсук с Анбалансом, с профессором, я прошу прощения, это у него клан тег. Профессор на пару с Барсуком по итогу очень быстро весь этот пуш базы А и... заканчивают в пользу своей команды, и по итогу со счета 0-2 Хоббит вырываются вперед, камбэк, ну такой макро камбэк организовывают и выходят вперед, делая счет 3-2 по итогу прошедших 5 раундов. Переходим на раунд 6, опять на пистолетах с одним лишь маком 10 у нас команда Marvel. РМШК держит
единственный девайс для своей команды сейчас. Ну и что же, как мы видим, решили немножечко сагрессировать у нас с вами парни со стороны атаки. Решили проявить агрессию и попытаться запушить базу Б. Потеряли МРТС, но тут же Пима и мстит за своего товарища. Очень оперативный размен мы с вами тут увидели. Ну и посмотрим на действия атакующей команды дальше. Барсук с калашом видит прекрасные РМшки. Чуть-чуть, ну из-за молотого, из-за того, что он отдает вот этот черный дым. Немножечко не хватает ему патронов для того, чтобы дожать своего неприятеля на выходе с монстра. Однако я думаю то, что РМшки осталось жить тут недолго. Минута времени ровно остается до окончания этого раунда. Ну и явных каких-то итогов пока что мы с вами не наблюдаем. Какая подсадка, Пима додумался и еще и спалил профессора. Но, к сожалению, для себя его пока что не добивает. Но вот со второго захода все-таки килл себе в копилочку он оформляет. Так еще и погибает РМшки. Размен моментальный. Хакерозо записывает этот килл себе на баланс. Еще и Экзитос ему падает по итогу в актив. На шарте погибает данный игрок. Игрок под номером 7 в команде Marvel. Ситуация 3 в 2. И Хоббит в большинстве. Пима минус Барсук. Трипл килл уже на счету у Пимы. В этом раунде продемонстрирован просто невероятную игру. То же самое количество убийств имеется и у Хакерозо. Однако же может сейчас еще и оформить квадрокилл по Пиме и закончить этот раунд. 15 секунд Пима. Я думаю, что навряд ли ему что-то здесь получится сделать, ибо бомба, ну, грубо говоря, под контролем у Хакерозы, и подобраться к ней вообще никак не предоставляется возможным. А вот и все. 4 секунды до конца 6 раунда. Уходит у нас с вами Пима на сейф и дает нам с вами всеми понять то, что это 4-й раунд для команды Хоббит. Засейвлен калаш, засейвлено маленькое такое количество гранат, и засейвлен тег 9-й. Ну и вот сейчас. В 7-м раунде Marvel демонстрирует довольно неплохой закуп. Это 5 калашей, 2 арморы, очень приличное количество гранат. Ну и примерно таким же закупом могут похвастаться парни и со стороны противоположной, грубо говоря. Со стороны команды защиты. Это и трофейный калаш, и 4 эмки, 2 арморы, диффуза, что самое главное, да? Ну и гранаты. Поэтому, я думаю, раунд должен получиться максимально таким равным, максимально таким близким. Ну, на что мы все с вами, конечно же, и надеемся. МРТС, первый килл по Барсуку залетает. Экзитос добавляет киллом по Сенсай Кью. Размена мы с вами, ага, видим. Фанг закидывает точечную ювелирную гранатку на шорт. И Экзитоса, соответственно, нейтрализовывает, так сказать. Поэтому ситуацию мы с вами видим 3 в 4 в большинстве. Атакующая сторона. Посмотрим на дальнейшие действия игроков с обеих сторон. Минута времени остается до окончания. Ну и как я посмотрю, как я вижу по радару, все-таки больше смотрят именно на точку А у нас с вами. Террористы, МРТС на базе как раз-таки непосредственно А просто разбирает всю защиту, так еще и Пима, который оказался на шарту базы Б, очень вовремя ему подвернулся под прицел Хакерозу. Вот так вот, друзья. Вот так вот тоже происходит. Marvel превозмогли, так сказать, над своими оппонентами. Ну и вот он, пожалуйста, результат. Не заставил он себя долго ждать. 4-3 счет у нас мы видим с вами на экранах. Ну и переходим на раунд 8. Грубо говоря, половина половины. Одну четверть игры мы с вами уже, думаю, можно сказать, то, что просмотрели. Ну и ровно столько же раундов осталось до окончания этой половины. Однако же фаворита явного не можем мы здесь с вами вычислить, Барсук! Ой-ой-ой! А вот это сейчас очень опасно для команды Marvel. Вы посмотрите, что происходит. Барсук просто выходит на детскую площадку и дает две головы по МРТСу на пару с Аршаком. Еще и по Экзитосу залетает. Ой-ой-ой-ой-ой, Барсук. Просто какой-то не от мира сего, так сказать. Шедевральнейшие просто 3 килла в его исполнении. С дигла в голову. Ну просто чудо какое-то. Sense IQ, однако, минус по Пиме. Также и заряжает. Так еще и РМшке попадается ему под прицел. Это 5-3. Ну кто бы мог подумать то, что команда Хоббит сможет выиграть этот раунд. Вау. Вау. Невероятно.
Молодцы большие просто парни из команды Хоббит. Чуть-чуть не повезло, конечно, Марвелу, но вот сейчас берется пауза. К сожалению, у них вылетает пятый игрок с сервера, поэтому нам придется его с вами немножечко подождать. Ну и только лишь после этого продолжать эту встречу. Пока что ждем. Ну что, возвращается, в конце концов, у нас с вами пятый игрок команды Marvel, к нашему с вами счастью. Ну и мы с вами можем продолжать наблюдать за этим матчем. Девятый раунд, счет 5-3, напоминаю. Ну и команда Хоббит пока что впереди. Но посмотрим, временно ли это или же не временно, если мягко выражаться. В общем-то, время покажет, смотрим с вами. Повторюсь еще раз, девятым раундом Барсук с РМШК сразу же у нас сходу на миду демонстрирует разменчик. Погиб МРТС у Марвел, погиб Барсук у команды Хоббит. Ну и, соответственно, команда пока что выходит на такой вот временный паритет. Минута 20. Бомба под контролем команды атаки. По позиционированию, по радару, так сказать, можно предположить то, что все-таки хотят, ну или смотрят. Так вот, косо поглядывают у нас с вами атакующая сторона именно в сторону базы А. Но посмотрим, что из этого выйдет. Шестой и восьмой номер у нас команды Marvel, это Пима и РМШК, у нас находятся в районе мяса, находятся в районе Андера. И, видать, планируют и все-таки прогнозируют вариант отхода на базу. Именно Б, однако же, профессор! Как он там оказался? Просто! Вот это да! Все планы просто поруил команде атаки. Ну и на пару с Sense IQ дают 3 килла, данные молодые люди. Экзитос бедный остается последним живым игроком своей команды. Находит профессора, однако же, тут же и присутствует Фанк, который довольно оперативно его также и забирает. Шестой раунд для команды Хоббит залетает как родной. И это получается двухкратное преимущество команды защиты над своими неприятелями со стороны атаки. Вот так вот у нас с вами. Ну и, кстати, друзья, спешу напомнить то, что карта Overpass — это пик непосредственно команды Marvel у нас с вами. Поэтому парни сейчас очень сильно рискуют, ибо если они проиграют оверпас, то далее им, ну и вообще нашим командам, предстоит играть на пике команды Хоббит. Следующая карта у нас с вами Вертига, также, да, прошу напомнить. Ну а если отыграются
Если у нас счет по картам станет 1-1, мы с вами уйдем на третью решающую карту, коей является карта Dust 2. И именно там уже решится, возможно, решится судьба Best of 3, а возможно, сейчас команды разыграются и за две карты. Все зависит от них. Минута времени, 10 раунд. Пока что ничего не происходит, ну и ровно в тот момент, когда я это сказал, РМШК на пару спимы дают 2 килла по своим оппонентам. Минус профессор, минус барсук. Далее Sense IQ разменивается с экзитосом, и выход на базу А все-таки состоялся у команды Marvel. Ставится бомба. Минус от РМШК по фангу. Хакероза разменивает килом по Аршаку. Хакероза еще и минус экзитос. Ситуация 1 в 2. В принципе, если попытаться, то шансы есть у четвертого номера команды Хоббит что-то здесь да предпринять. Однако же Пима за траком этому произойти просто не дает. Даблкил от него в этом раунде. И раунд непосредственно для его команды. Счет становится 6-4. Прерывается вот эта вот серия поражений у команды атаки. Ну и, соответственно, мы с вами уходим на раунд 11. АВП появляется в составе у Хоббит, что самое интересное. На руках у Sense IQ мы будем видеть с вами данный девайс. РМШК минус профессор. Далее. Далее тут же и размен от барсука залетает по самому же РМШК. Но экзитос Sense IQ все-таки добирает. Далее в мясе барсук, минус экзитос, трипл килл уже от него в этом раунде. Очень большой импакт он вносит для своей команды, очень большую пользу приносит своим сокомандникам. Ну и, соответственно, оставляют команду Marvel в очень таком вот неприятном положении. Ситуация 3 в 2. Бомба, однако же, под контролем у команды атаки остается. Хакерозо. Теперь он играет с АВП. У нас находится на девятке. Кроет базу Б. Однако, команда атаки в полном своем оставшемся составе сейчас располагается все-таки ближе под базы А. Ох ты, Пима! Совсем чуть-чуть ему не хватило для того, чтобы добить фанга. Оставляет ему 16 хп. Ну и наверняка сейчас фанг будет отыгрывать максимально аккуратно, дабы не погибнуть. Гранатка могла его, конечно, добить, но чуть-чуть не долетает. Спасается фанг, залетает молотом в банк, где как раз находился Хакерозу. Пима, ну просто какой-то оракул, вы посмотрите. Угадывает все позиции своих оппонентов и закидывает гранаты прям точно к отправителям. Однако же, как мы видим с вами, одних гранат для победы в этом раунде недостаточно. Время выходит, а это означает то, что раунд отправляется в копилку команде Хоббит. Счет становится 7-4 у нас с вами, но благо для Пима все-таки барсук погибает. Уходим на 12 раунд. Счет 7-4, а это значит то, что команда Хоббит находится в шаге буквально от заветного 8 раунда. Который обеспечит этой команде победу в этой половине. Поехали, раунд 12. Что мы тут видим? Сборную солянку просто из девайсов у команды Хоббит, но примерно такая же ситуация и у Марвел. Это два калаша, Галил в руках у Экзитоса, Мак на руках у МРТСа, а Аршак будет отыгрывать раунд с Глоком. Но посмотрим, можно выбить девайсик у контртеррориста, можно поживиться, так сказать, у него добром, ну и уже, соответственно, заработать девайс себе в актив. Посмотрим, что из этого выйдет. Пока что 35 секунд и
Барсук. Есть первый килл. Есть второй килл от него. А пойдет ли на третий? А почему бы и нет? Есть третий килл минус МРТС. Так еще и Пима попадает ему под прицел. Это квадрокилл от Барсука. И Хатирозо не дает Барсуку сделать эйс в этом раунде. Однако я думаю, то, что Барсук не обижается. Потому что самое главное, самое основополагающее, это то, что его команда зарабатывает восьмой раунд и обеспечивает себе победу в первой половине первой карты данного Best of 3 противостояния. 8-4 счет, друзья. Ну и Marvel. Парням нужно потихонечку начинать что-то да и предпринимать для того, чтобы как-то сгладить эту ситуацию. Буквально 3 раунда до конца этой половины нам предстает с вами просмотреть. Сенса IQ с 5-7 вырубает МРТС, хоть и было АВП на руках у данного игрока. Свичнулся на калаш, но решил отыгрывать этот раунд далее со снайперской винтовкой. Профессор. Здравствуйте, говорит Экзитосу в мясе. Тот взаимностью не ответил, за что и получает пулю в лоб. Еще один минус от команды Хоббит. 3 в 5. Ситуация. Размены не могут дать команда атаки. И это, к сожалению, их губит. Нужно что-то срочно предпринимать. Но посмотрим. Минута 5 секунд. Барсук минус РМшке. Барсук минус Аршак, Барсук минус Пима. Кто бы его там ожидал? Красивейший трипл килл от Барсука. И это 9-й для команды Хоббит. Просто как орешки щелкают сейчас раунд за раундом команда у нас с вами защиты. Ну и... Даже не знаю, что добавить. Даже не знаю, что добавить, друзья. Красивейшая игра. Лично я получаю от нее лишь одно удовольствие. Ну что, Marvel. В этом раунде закупаются 2 Галила, 2 Калаша, 1 ССГ на руках у МРТС. Посмотрим, что из этого получится у нас с вами. До конца половины, напоминаю, остается всего ничего. Ну а далее команды будут меняться сторонами. То есть команда Marvel будет играть за сторону контртеррористов. Ну а Хоббит, соответственно, будет играть за команду атаки у нас в половине второй. Ну и смотрим. Пима на шарту сейчас разведует обстановку, пытается выудить себе на прицел пару-тройку человек. Но посмотрим, получится у него это или нет. Фаан прям, так сказать, перпендикулярно располагается Пиме. Ну и Хатирозо его добивает. Минус по Пиме, не удалась его разведка. 55 секунд до конца раунда. Барсук в спину находит Экзитоса. На шарах, оказывается, сидел у нас с вами второй номер команды Хоббит РМшке. Мстит за своего товарища. Первый размен есть, минус по Хатирозо. МРТС диглом просто вылетает через монстр на воду. Его абсолютно ничего не касается. Минус по профессору, еще и в довесок залетает. Вау. Сенс IQ минус РМшке. Минус по МРТСу с 5-7. Ему не нужно АВП для того, чтобы давать киллы. Просто чудо какое-то. Sensei Cube с 5-7 разбирается со своими оппонентами. Ему вообще, ну, абсолютно ничего не беспокоит. И по итогу Аршак последний живой у команды Marvel. 16 секунд тут, наверное. Вот был бы я на месте Аршака, я бы пошел сейвить. Но это не в нашем случае. И в его случае, в случае Аршака, вот эта вот агрессия, она оправдалась. Заряжает он минус, лишает одного из игроков команды Хоббит девайса. И вот теперь, только лишь сейчас, уходит на сейв. Раунд, конечно, отдается, но девайсик за пазухой, так сказать, остается. Вот такие вот дела. Ну что, вот и заветный 15-й раунд, последний в этой половине. На карте Overpass. И сейчас мы с вами узнаем, какой будет по итогу счет. 10-5? Или же все-таки Хоббит смогут себе организовать 11 раундов по итогам первой половины. Это было бы для них просто невероятное счастье. Ну и максимально хорошее основание, хорошая база для второй половины. Ну что, по итогу Барсук у команды Хоббит погибает, однако же погибает у Marvel и РМшке на пару с МРТСом. Как мы видим, ситуация 3 в 4. Команда атаки у нас с вами остается в меньшинстве. Пима! Ой-ой-ой, Фанк, в свою же очередь!
Забирает и Пиму, забирает и Экзитоса, так еще и выходит на точку А и добирает Аршака. Вау, трипл килл по итогу дает у нас с вами игрок команды Хоббит под ником Фанк. Ну и оформляет этот раунд, соответственно, в пользу своей команды. Это, друзья мои, 11-4 в пользу Хоббит. По итогам первой половины просто невероятный счет. Счет является максимально комфортным для того, чтобы начать играть на второй половине. Ну а Marvel сейчас предстоит очень нелегкая работа для того, чтобы догнать своих неприятелей. Ну и попытаться самим как-то эту ситуацию отрегулировать. Но посмотрим, вторая половина. Возможно, здесь абсолютно все, что угодно. Поэтому не будем заранее никого загадывать, просто будем наблюдать. Ну что, пистолетка. Первый раунд второй половины, вторая пистолетка данной встречи. Сенсай Кью на лангу забирает одного из своих оппонентов. РМшке просто в смог дает в голову Хакерозу. И это пуш базы А от команды Хоббит через лонг МРТС. Также забирает еще и Фанга. Сенсай Кью на мусорке забирает Экзитоса. Прыгает Закар, однако же Барсук уже успевает забрать МРТС. Профессор пушит Аршака с РМшке. И агрессия оправдалась. 12-й раунд. Пожалуйста, получите, распишитесь, команда Хоббит. Опять у нас с вами в дамках. Как и в той половине, выигрывается пистолетка. И, соответственно, выигрывается первая экономика на этой половине. Команда Хоббит, я думаю, обязательно реализует такую возможность закупиться девайсиками. Ну и что мы у них видим? Это 3 UMP, 1 MP7 на руках у профессора. И маг 10 будет помогать Фаангу в этом раунде. Посмотрим, что получится сейчас из сие соляночки. Такой вот очень интересный барсук Пима. Размен, однако же, барсук также самого Пиму и забирает по итогу. 17 раунд выдается не самым лучшим образом для команды Marvel, но посмотрим, что будет происходить далее. МРТС на шарту понимает то, что дело пахнет жареным, и то, что совсем скоро здесь будет очень-очень жарко. Профессор же, оставаясь в туалете, оставаясь на банане и, ну, грубо говоря, под базы А, забирает РМшке и дает понять своим товарищам то, что нужно бежать из всех, со всех ног именно сюда. Барсук минус по Аршаку за траком. Меньше минуты времени остается до окончания данного раунда, но ставится бомба. Так мы даже ее и детонации с вами не дождемся, потому что погибает МРТС от Барсука. Квадрокил от него. В этом раунде... Барсук, вы посмотрите, 29 на 9 идет в этом матче. Барсук просто какой-то монстр. На этом оверпассе показывает просто невероятную игру. Ну и определенно точно является MVP данного оверпасса. Пока что не буду говорить за все Best of 3. Однако по оверпассу, я думаю, с MVP и так все понятно. Очень сильно отыгрывает Барсук, большой молодец. Ну и смотрим, что же будет происходить у нас с вами сейчас. Далее раунд 18 уже в полном разгаре. Сосредоточены на шарту базы Б у нас с вами игроки команды атаки. Но Пима также был готов встречать своих оппонентов. Посмотрите на закуп у команды Marvel. Аж 5 эмок и вторые арморы. Пима молодец, даблкил оформил, однако же от Хакероза он все-таки погибает. Но насолил так насолил, это 100%. Поэтому я думаю, ругать его, конечно, вообще не за что. Лентится, однако же, бомба в смоку, но не дает этому произойти. МРТС еще и Фанг успел забрать. И последний по итогу живой игрок команды Хоббит — это Сенс Айкью у нас с вами, друзья. Вы посмотрите на это. Сенс Айкью. Бомба не под его контролем. Он должен осознавать то, что он сейчас находится в не самом лучшем положении для себя. И то, что по-хорошему калашек нужно бы отнести в следующий раунд. Время выходит, меньше 10 секунд до конца раунда, ну я думаю, тут все понятно. Это 5-й раунд для команды Marvel. Первый для них раунд в этой половине. Поздравляем парней с почином. Ну и на основании вот этого успешного раунда, я думаю, нас с вами ожидают
действия поинтереснее. Ну или, возможно, это была всего лишь минутная слабость от парней из Хоббит. Время покажет, мы с вами продолжаем. В 5 эмок также продолжают играть парни из команды Marvel. Три калаша на руках у Хоббит и маг 10 мы видим в арсенале у Фаанга. Даже 4 калаша появляется этот девайс еще и у Sensei Q, но он, в принципе, у него и был. Ну, так сказать, просто подметил. В общем-то. Девятнадцатый раунд. Чем он нас тут сейчас с вами порадует? Опа, опа, а вот и Sensei Q. Беда для команды Marvel пришла, откуда не ждали. Сразу сходу залетают вот такие вот два неприятных два килла для команды Marvel. Однако же Аршак попытается немножечко эту ситуацию сгладить минус по Фаангу. Тут же гибнет Пимо от Хакерозо и ставится бомба на базе А. Ну вот и все. Вот так вот просто, вот буквально по щелчку пальцев просто делается 14 раунд для команды атаки у нас с вами, для команды Хоббит. И счет уже становится так-то на секундочку 14-5 в пользу команды Хоббит, друзья. Вот это вот уже серьезно. Максимально неприятно, но, опять же, куда деваться? Деваться-то особо и некуда, придется как-то сейчас Марвелом попытаться что-либо здесь предпринять. Но, к сожалению, к их огромному несчастью, денежек у них маловато. Ну что ж, наблюдаем. 20 раунд на наших с вами экранах, 5 калашей у команды Хоббит. Парни себя сейчас чувствуют максимально свободно, максимально комфортно. Sensei Q минус РМшки. Тут же сразу же залетает второй минус по Аршаку. Ну и пошел выход на базу А от команды Хоббит. Просто как будто бы они у себя дома находятся, но МРТС быстро спускает их с небес на землю, ставя вот такой вот неожиданный хедшотик по своему неприятелю. Но барсук с Sensei Q тут же также двумя киллами по итогу и оформляется в этом раунде, а профессор добивает Пиму. Это у нас с вами, друзья мои, 15-5. Ну что, это получается мап-поинт для команды Хоббит в рамках не только этого оверпасса, но и этого Best of 3 в целом. Поэтому ну, посмотрим, что из этого получится. Смогут ли Marvel остановить вот эту вот невероятную череду победных раундов от своих оппонентов? Или же тут уже все решено, и мы с вами увидим 16-5. Но я, конечно, надеюсь все-таки на обратное. Хочется побольше посмотреть Counter-Strike. Однако же время покажет. МРТС минус по Барсуку прямо сейчас залетает. Фанк размен. Ситуация 4 в 4 в данном раунде. РМшки минус Хакерозо. Неплохо. Секунд. А команда Хоббит находится в не самом приятном положении, посмотрите. Секунд. Время играет не в пользу команды Хоббит.
Далее, еще и Exitos по итогу добирает себе в Active Sense IQ ситуация 2 в 4. Времени все меньше и меньше, что же тут нас с вами могут придумать фант на пару с профессором? Вот вопрос. Аршак неплохо расправляется с фангом, выживает профессор, 3 хп у него буквально на борту остается, но заканчивается время этого раунда, и это значит то, что это у нас с вами 15-6. Все-таки шестой раунд себе Marvel в актив добирают, ну и мы с вами уходим на раунд 22. Что ж, смотрим, что получится у нас здесь с вами. Смогут ли? А, появляется АВП в составе у Хоббит, кстати говоря. На руках у Sense IQ мы увидим с вами этот девайс. Ну и смотрим, как же он сыграет. Sense IQ с АВП, ну и вся команда Хоббит с четырьмя калашами в целом. В составе у Marvel имеются два трофейных калаша и три М4 со вторыми арморами. Два диффуза также имеются у парней, но посмотрим, понадобятся ли они Хакерозу. Минус по РМшке, МРТС также и забирает самого Хакерозу. МРТС, минус профессор, Барсук же добирает МРТС, и ситуация 3 в 3, ситуация равна максимально. Еще пока что ничего не решено. Поэтому смотрим. По радару мы видим то, что сосредоточены более именно под базу Б. Игроки команды атаки. Sense IQ не досмотрел Пиму. И вот это может быть очень опасно для атакующей стороны у нас с вами. Но опять же, 40 секунд еще есть у Хобби для того, чтобы решить свои вопросики, решить свои проблемы. Ну и показать, на что они способны. Пиму! Вот так вот Барсук с фаном запутывают буквально Пиму. Не знал он, куда ему податься. Так еще и погибает Аршак от того же Барсука. Последний экзитос. Ставится Тиджей Фангом бомба на базе Б. Экзитос. Вся надежда на него. Возлагают на него команда большие надежды. В прыжке забирает Тиджей Фанга. Барсук последний живой игрок своей команды. Ну и он находит все-таки Экзитоса. И, друзья, это у нас по итогу 16-5. Счет в пользу команды Хоббит. И мы с вами переходим на вторую карту. Вторая карта Вертига. Пик уже непосредственно самой команды Хоббит. Я напоминаю, мы сейчас с вами играли на оверпассе, который выбрали именно парни из команды Marvel. Остается лишь только гадать, что нас с вами ожидает. Поэтому не буду вас долго особо задерживать. Просто дожидаемся второй карты. Ну и как только она появляется у меня на экране, она также быстро появится на экране и у вас. Поэтому небольшая пауза, друзья, буквально пару минут. И я возвращаюсь. Driving me crazy, oh.
let you go. Can't let you go. If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we try to be a negative bull, yeah, we could be taking control. If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we try to be a negative bull, yeah, we could be taking control. Make it a goal, yeah. Make it a goal, yeah. Make it be taking control, yeah. Make it a goal, yeah. Make it be taking control, yeah. Make it a goal, yeah. Make it be taking control, yeah.
Ну что, друзья, мы с вами продолжаем. Вторая карта, карта Vertigo, пик команды Хоббит. Напоминаю, первая карта Overpass также отошла парням из коллектива Хоббит. Ну и мы, соответственно, с вами продолжаем наблюдать за активно развивающимися событиями в рамках данного Best of 3. Кому же тут повезет? Кому же тут улыбнется нам с вами удача? Смогут ли отыграться парни из команды Marvel? Ну или же Хоббит добьют это Best of 3 и смогут, так сказать, уйти отдыхать пораньше. Ну, время покажет. Я думаю, то, что Marvel сейчас такие немножечко обозленные за проигранные оверпассы будут стараться делать все возможное для того, чтобы отыграться. Ну и, соответственно, выйти на паритет, уйти на третью карту. Покажет время. Ну и вот сейчас у нас с вами сыгрался пистолетный раунд. Команда Marvel начинает эту карту, начинает играть за сторону атаки. Хоббит, соответственно, за защиту. Ну и вот пистолетка, которая только что на наших с вами экранах произошла. Забирают ее себе в актив именно парни из коллектива Marvel. Денежки у них на руках, девайсы, соответственно, тоже. Ну и мы с вами продолжаем. Смотрим, что из этого получится. В основном пистолеты DE1 UMP на руках у Sense IQ в команде Хоббит. Аршак, неплохой хедшотик сейчас по Sense IQ и заряжает. UMP гуляет дальше по рукам. На руках у TJ Fang мы будем наблюдать этот девайс. Что же далее? А далее Пима довольно неплохо разбирается с Хакерозо. Команда Marvel очень хотят выйти прямо сейчас на базу БМРТС. Ух ты! Красивейшие 2 килла в его исполнении мы сейчас здесь с вами пронаблюдали. Ставится, конечно же, Аршаком бомба. Почему бы и нет? Ну и TJ Funk. Что же он тут предпримет? Он последний живой игрок своей команды. А предпринимает он, к сожалению, свою смерть на стейрсах к базе Б. РМШК это все дело быстренько оформляет. И это уже 2-0, кстати говоря. Я считаю то, что это можно считать неожиданным стартом на этой карте для команды Marvel. Но вот сейчас есть какие-никакие деньги на руках у команды Хоббит. И это опасно для Marvel, ибо могут сейчас продемонстрировать неплохой ответ на произошедшие действия. У нас хозяева карты Vertigo, команда Хоббит. Ну, в общем-то, смотрим. Третий раунд. Я думаю, то, что Marvel нельзя обделять вниманием. Парни также имеют неплохой арсенал у себя на руках. Ну и вот, пожалуйста, Аршак минус Хакерозу. Барсук, однако же, с диглом. Мы совсем забыли про то, как Барсук умеет играть с этим девайсом. Так еще и Sense IQ с магом седьмым с подсадки просто уничтожает экзитоса Пима тут же. Минус по Sense IQ мы наблюдаем с вами. Ситуация 3 в 2 по итогу. В меньшинстве Marvel Барсук с тем же диглом оформляет третий килл себе в актив. И TJ Funk в эту же секунду добирается его последнего оппонента. Это первый раунд для команды Хоббит. В этом матче счет становится 1-2 у нас с вами. Вот так вот выбили чуть-чуть из колеи парней из Marvel. Но, как мы видим по закупу, тут же и залетает ответочка. АВП на руках у МРТС. 4 калаша, вторые арморы. Ну и неплохой набор гранат мы также с вами тут видим на наших с вами экранах. Барсук минус экзитос. Далее. Далее. Ответки от Marvel мы не видим. По крайней мере, сейчас. Пима. Вот и размен. Залетает по DJ Фангу. Ситуация 4 в 4, однако же Барсук тут как тут, минус по Пиме. Sense IQ же добивает МРТСа. Ну и в итогах Marvel у нас остаются с вами в меньшинстве. Что ж, посмотрим, что из этого получится. Да, 50 секунд остается до конца четвертого раунда. Sense IQ немножечко не досмотрел РМШК, его за это наказывает. Красивейший хедшотик на рампе мы с вами сейчас пронаблюдали. Ну и по итогу Барсук около кармана. Барсук, здравствуйте, говорит РМШК. Не дрогнула рука. Ну и заслуженный килл себе в копилочку также и зарабатывает. Уже третий килл у него в этом раунде. Аршак же последний живой игрок своей
дружины с АВП. Забирает профессора, однако же Хакероза с сайта ему не оставляет никаких шансов. По итогу у нас с вами это 2-2 счет. Паритет, но временный. Единственное, что нужно подметить, то, что команда Хоббит как проиграла 2 раунда, так и оперативно 2 раунда себе в актив и заработала по итогу, отправляя Marvel на пистолеты. Это 2 тека 9 по 250 на руках у Экзитоса и глоки у РМшке на пару с Аршаком или Аршаком. За ударение, за неправильное произношение ников и команд я заранее извиняюсь. Ну, продолжим. Барсук. Барсук на пару с SenseIQ принимают просто базуа и не испытывают абсолютно никаких проблем в этом. Ну, лишь Пима отметился киллом по SenseIQ, но тот успел перед своей смертью дать 2 килла. Ну что, это 3-2, друзья. Команда Хоббит впереди. Что бы это могло значить? Что бы это, интересно, могло означать? Барсук минус МРТС. Сразу сходу, так сказать, с начала этого раунда мы видим с вами килл в исполнении игрока команды Хоббит. Но, однако же, я думаю, Marvel подготовили что-нибудь эдакое интересное нам с вами в этом раунде. И еще проявит себя Пима. Вот и, пожалуйста, ответочка. Минус Хакероза на сейрсах в базе Б. Еще и минус Профессор в исполнении все того же Пимы. Но Барсук тут как тут. И это не есть хорошие новости для команды Marvel. Даблкил от Барсука залетает. Ситуация 3-2. Но Экзитос. Экзитос Гардиана заходит в спину двоим своим оппонентам. Минус Барсук, минус SenseIQ. И по итогу TJ Funk. Последний живой игрок команды Хоббит. Кто бы мог подумать, что Экзитос окажется героем для своей команды в этом раунде, в этой ситуации. Но однако же, TJ Funk минус по Аршаку. Бомба поставлена. Один в одного ситуация для Фанга и для Экзитоса. Кто же окажется победителем по итогу из этой невероятной мясорубки, я бы даже сказал. Фанг за бэксайтом аккуратненько проходит, но Экзитос его все-таки замечает из-под Гардиана. Вот такая вот ротация от двух игроков. И по итогу Экзитос выигрывает этот раунд для своей команды. Трипл килл от него и третий раунд для команды Marvel. 3-3 счет, друзья. Вот так вот. Вот такую вот красоту выдает у нас с вами восьмой номер команды Marvel, Экзитос. Я думаю, определенные похвалы он тут заслужил. Этот раунд, это, я думаю, процентов 90 его заслуга. Но мы с вами продолжаем и идем далее. Хоббит. Команда Хоббит. Посмотрим, что они тут сейчас нам продемонстрируют. Залетает неплохой хедшотик сейчас от МРТС. Однако тут же погибает и Экзитос. Ситуация 4 в 4. Барсук минус по РМшке. МРТС! С того же дигла вырубает TJ Funk на рампе, не оставляет ему абсолютно никаких шансов на выживание. Барсук с Хакерозо, дабл килл и Пима последний. Пима последний живой игрок своей команды, один против троих, ну что же он тут сможет предпринять? Прямо сейчас находится на сейрсах к базе Б. Хакерозу его заметил, дал информацию. Опа! Здравствуйте, здравствуйте, говорит Пима профессору. Однако времени у него остается 25 секунд. Барсук минус Пима на миду. И счет становится 4-3. Хоббит впереди у нас с вами. Команда Хоббит впереди. Но это и не мудрено. Карта Вертига, я напоминаю, это их собственный пик. Не зря же они выбрали эту карту в качестве своей. Поэтому Marvel сейчас нужно очень-очень постараться для того, чтобы
как-то переломить своих неприятелей, переломить своих противников и что-то, так сказать, здесь придумать интересного. Сенсай Кью минус РМшки. Барсук. Минус МРТС. Хакер Роза. Минус ПМ. Сенсай Кью минус Экзитус. И вот так вот очень быстро, буквально моментально, я бы сказал, заканчивается этот раунд в пользу команды Хобби. Счет 5-3. Да. Команде Marvel сейчас приходится очень несладко. Барсук, да что ж ты делаешь? Ух ты, боже мой, Барсук творит просто невероятную красоту на миду. Вы посмотрите. Ну и Экзитос. Один разменчик все-таки демонстрирует для своей команды, но, к сожалению, для него и для его дружины погибает. Еще и РМшке от Хакерозу и Экзитос. Последний живой для у своей команды игрок. 6 хп на борту, калашик в руках и второй армор. Идет в гараж, где его поджидает профессор. Но, к сожалению, Экзитос об этом не догадывался. Это 6-3, друзья. Счет уже 6-3. Ну и смотрим далее. Так будут развиваться здесь у нас с вами события. Барсук. Барсук! Еще и сжигает в молотове Экзитоса. Ну что за зверь? Ну вы посмотрите, друзья. Ну как я могу не отметить игру третьего номера команды Хоббит под ником Барсук? Ну вы сами все прекрасно видите. Дарит просто, ну лично мне дарит невероятнейшие эмоции Барсук. Это эйс от него вообще в этом раунде. 5 киллов, друзья. Пентакилл, эйс. Я не знаю, покер плюс один, называйте это событие как угодно, но суть одна. Барсук забирает абсолютно всю команду Marvel и зарабатывает 7-й раунд для своей команды. Браво, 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 просто браво. Даже нечего добавить. Уходим на 11-й раунд без лишних слов. Барсук все на той же позиции, все на том же миду. Ну и наверняка Marvel понимает то, что туда лезть лучше не стоит. Это слишком опасно. Вот лучше так сыграть. Правильно МРТС делает. Забирает снайпера команды Hobbit Sensei Q. Но, к сожалению, теряет все-таки Marvel у нас с вами Экзитоса. Но я думаю, то, что это ненадолго, потому что МРТС просто как разведчик ходит, бродит. И вот так вот в самых неожиданных позициях забирает своих неприятелей. Но к его огромному несчастью, его все-таки рассекретили, фанк его оформляет. Ситуация 3 в 2. Минута 5 секунд до конца 11 раунда. РМшки успевает, реагирует на профессора. Килл для себя зарабатывает, однако остается у него буквально 12 хп на борту. Аршак его последний тиммейт, живущий, так сказать, в этом раунде. Ну и 50 секунд мы с вами видим до окончание этого раунда. Иджи Фанк. Минус по РМшке. Ну и последний аршак на девятке. Хакерозу его все-таки вычисляет. 8-3. Заветная восьмерочка падает в актив команды Хоббит. И это означает лишь одно. Это означает лишь то, что команда Хоббит обеспечивает себе победу в этой половине. Ну и им лишь остается далее набирать себе киллов в охапку, так сказать, киллов в актив. И, соответственно, просто ждать. Просто ждать.
и смотреть, что будет далее. 12 раунд на борту у нас с вами, друзья. Буквально 4 раунда остается до окончания этой половины. Тиджей Фанг минус по МРТСу на выходе с рампы, на выходе на базу. Сенс IQ работает по РМшке. Пима с диглом пытается, и все-таки получилось у него перестрелять. Сенс IQ с дигла вешает такой вот красивенький хедшотик по нему. Ситуация 4 в 3. В чуть-чуть в меньшинстве Марвел, однако же этот вопрос решаемый. Хакерозу минус пар шаку заряжает, но тут же разменчик ловит от Экзитоса. Однако же Барсук! Барсук просто вылетает на рампу и решает. Просто решает. Даже, я думаю, пояснять не надо, что он делает. Все и так прекрасно видно, что он просто вытворяет на рампе. Ну что, это 9-3. Набирают команда Хоббит себе просто раундов. Для дальнейшей комфортной игры на половине второй. Залетает гранатка от Sense IQ, снимает чуть-чуть хп РМШК на пару с Экзитосом. Пима чуть-чуть подгорает в молотове, но ему это не мешает вот так вот очень оперативно проскакать просто на плен базы А. Дать килл, Барсук, размен, еще и Sense IQ оформляет РМШК. Ну и что же, догоняет Аршак Барсука. Посмотрите, посмертно Барсук с гранаты забирает Пиму, но и профессор самого же по итогу 9-го номера команды Marvel Аршак. Или Аршака добивает по итогу 10-3 счет, друзья. Вот так вот. Вот так вот оно и происходит. На 14-м предпоследнем раунде первой половины Барсук опять на виду. Делает то, что он должен делать. Хакерозу также справляется с МРТСом. Аршак с Пимой, однако же, в свою очередь, оформляет два моментальных килла, два моментальных размена. Сенс IQ работает по Аршаку. Ну и Барсук. Ой, Барсук. Гроза команды Marvel. Минус по Экзитосу. Однако же... Пима. Один хп остается у Пимы. Как ему тут выжить? Это вопрос очень насущный, очень актуальный. Ну и что? Каков же на него ответ? Но, к сожалению, для Пимы ответ никак. Это 11-3, друзья. Это 11-3. И мы с вами уходим на последний раунд первой половины. Команде Marvel... Кровь из носу нужно забирать просто четвертый раунд для того, чтобы в конце концов снять с себя это проклятие, снять с себя эти оковы и наконец-то прервать свою серию неудач по ходу этого вертига. Ну и посмотрим, получится у них это или нет. Ух ты, МРТС забирает Барсука, а вот это вот уже неплохая заявка от команды Marvel на... победу в этом раунде. Но посмотрим, смогут ли они дальше развить эти события в свою же пользу. РМШК минус панк. Далее Sense IQ на миду. Находит Аршака, но тот успевает отойти вглубь мида. Ну и, соответственно, не подставляется. Не подставляется под своего неприятеля. Правильно. Зачем? Абсолютно нету в этом никакого смысла. Поэтому смотрим, что будет происходить далее. У нас с вами на экранах. Минута ровно остается до конца 15-го раунда. Sense IQ. Хакерозо. Хакерозо. Ох ты! Приемка! Невероятная приемка базы Бену, и эта ситуация 2 в 3 была для команды Marvel, но Аршак демонстрирует просто нереальную стрельбу. И есть все шансы даже из такой ситуации по итогу выйти победителями. Sense IQ, последний живой игрок своей команды, минус по Экзитосу. Аршак его добивает, этот трипл килл от Аршака. И спасительный четвертый раунд в этой половине для команды Marvel. Счет, соответственно, 11. 4 по итогу первой половины. Посмотрите на Барсука. 33 на 7 идет.
Ой-ой-ой. Ну вы только поглядите на эту красоту невероятную. Ну что творит? Просто, ну... Ох. Аж распереживался весь я. Ну, в общем-то, да. В общем-то, да. Вот такие вот делишки происходят у нас с вами в Counter-Strike. Ну, продолжаем. Вторая половина начинает у нас с вами потихонечку проявляться. А точнее, первый ее раунд. Второй пистолетный барсук! Даже с глоком творит какую-то просто нереальную красоту. Трипл килл оформляет по своим оппонентам. Позволяет Хирозу поставить бомбу на базе А. Ну и Пиму заставляет отойти с девятки и уйти немножечко вглубь. Ближе к КТ-спавну. Барсук расправляется с РМшке. Пима, размен моментальнейший залетает, но Барсук. Это опять, снова, я не знаю, какой еще синоним можно подобрать. Это снова эйс от Барсука в этом матче. И 12-4 счет. И 12-4 счет, друзья мои. Поехали, 17 раунд, второй раунд, второй половины соответственно. Ну и что мы тут с вами наблюдаем? А мы тут с вами наблюдаем, как Хакероза работает. Минус по РМшке. Хакероза еще и на Гардиане непосредственно забирает по итогу МРТ. Сенс IQ с Хакерозу, даблхилл. Полное просто уничтожение команды Marvel. Поставка бомбы на базе Б. И Пима, бедный последний у нас живой игрок с ПЛ-250, был в районе СТРСов. Однако же Барсук его настиг. 13-4 счет. Ну что же, Марвел, Марвел, нужно собираться, нужно собраться, собрать все силы в кулак, я не знаю, набрать абсолютно все в магазине и показать все-таки свой оскал, показать зубы команде Хоббит и все-таки превозмочь в первую очередь над самими собою и взять пятый раунд. Я желаю вам удачи, ну и посмотрим, сработала ли моя мантра. Прямо сейчас РМшке минус Сенс IQ, МРТС минус по Хакерозу. Однако же Барсук его тут же и разменивает. У РМшке работает очень неплохо, еще и пуля залетает по Барсуку. Самый последний момент, даблхилл от него мы видим. Профессор последний живой игрок своей команды, команды Хоббит. И слепым выходит РМшке под флешечку Пимы и забирает своего последнего оппонента. Квадрокилл от РМшке и пятый раунд для команды Marvel. Сработало, вы посмотрите. Ну и посмотрим, хватит ли мы его настроя команде на раунд следующий, то есть который будет играться прямо сейчас. Раунд 19, поехали. Команда Хоббит на последних деньгах, вы посмотрите, буквально по 1000, по 1500 долларов осталось у них на руках. И это для них, конечно же, является тревожным звоночком на фоне экономики их оппонентов. У команды Marvel, вы посмотрите, и калашик трофейные у Пимы. И были 4 эмки, однако погибает экзитос у нас с вами от Барсука на рампе. На подходе к базе А. Хакерозу минус по РМшке. Ой, Барсу, какой же хедшотик вешает по Аршаку. МРТС пытается как-то ответить, и у него это получается. Минус Сенс IQ. Минус Сенс IQ. Ситуация, однако же, максимально неприятная. 2 в 4, Барсук уничтожает МРТС, и Пима последний. Ну что он делает? Ну я, ну что такое, а? Ай-яй-яй. 14-5 счет. Уже 14-5 счет. Совсем чуть-чуть и у команды Хоббит будет матч-поинт данного Best of 3, друзья мои. Но вы посмотрите на Барсука. Но вы только посмотрите на Барсука. 44 на 8. Вау. Вау, вау, вау. МРТС. Минус Хакероза в 20 раунде. Далее. Что мы с вами наблюдаем? Мы далее с вами наблюдаем попытку прохода на базу Б от команды Хоббит. И что? А далее Барсук.
А далее будет действовать барсук на пару Sense IQ. Даблкил от них залетает. Экзитос минус Sense IQ. TG Funk дает килл по РМшке. Ну и ситуация 3 в 2. Еще можно как-то из нее выйти сухими из воды. У команды Marvel Аршак минус по профессору. Тут же барсук их наказывает. Экзитос минус барсук. 1 в 1 ситуация для Фанга и для Экзитоса. Ну что? Экзитос выходит, но, к сожалению, Фанга ему тут не перестрелять. Это, друзья мои, 15-5 счет в пользу команды Хоббит. Матчпоинт. Это, друзья мои, матчпоинт данного Best of 3 в целом. Ну и посмотрим, станет ли 21 раунд последним раундом в этой игре. Ну или же Marvel еще покажет, на что они способны. Сейвидов на руках у Sense IQ. Он тут же погибает, как и Роза. По итогу даблкил оформляет у нас с вами в этом моменте. Ну и что же что. Эх, ну не судьба, к сожалению. И, друзья, это у нас с вами 16-5 на Vertigo. 2-0. По итогам этого Best of 3 в целом. Поздравляем команду Хоббит. Максимально заслуженно они забирают этот матч себе в актив. Ну и, конечно же, мы благодарим команду Marvel за то, что они показывали на протяжении этих двух карт достойный отпор, достойную битву. Ну, в общем-то, мне и добавить больше нечего, друзья. Максимально красивый, максимально классный матч. А также я вам хочу сейчас анонсировать интервью с игроком. С игроком команды Marvel Пимой. Поэтому буквально пару минуточек я настраиваю интервью и подключаюсь к вам снова. Поэтому далеко не расходитесь. Напоминаю еще раз, буквально 2 минутки и будем смотреть за интервью. Зададим ему пару вопросиков. А пока что отдыхаем. But I can't deny.
a thing that you do. You better watch what you keep from us before it's too late to go back. Our economy is broken. We shouldn't have to kill ourselves to serve someone. Ну что же, друзья, как и обещал, обещанное интервью у нас с вами. А интервью мне сегодня согласился дать игрок команды, если я не ошибаюсь, Marvel, Георгий Пима. Да, здрасте. Здравствуй, Георгий. Да, к сожалению, мы увидели то, что команда Marvel не смогла перебороть команду Hobbit, но бывает всякое. В общем-то. Вопросов у меня немного. Наверное, пройдемся по основным. В общем-то, хотелось бы поинтересоваться вообще, с каким настроем шли играть. Ну и по ходу игры вообще, какие вы испытали трудности, какие вы испытали неприятности. Ну, шли вообще с настроем, что мы можем выиграть. То есть у нас не хватило сыгранности, как я считаю. Немного коммуникации и просто опыта. То есть, ну, соперники были поопытнее, чем мы. Скажем так. Да, понял. Ну, в общем-то, согласен. Допустим, вот в команде Хоббит и игрок под ником Барсук вообще имеет 9-й левел фейсит. И мы все видели прекрасно, как он отыграл в этом матче. Ну, там, да, я согласен. Это было очень нелегко. Ну, какой следующий вопрос можно задать? Ну, вот, вообще, какой настрой у вас в команде сейчас? Готовы ли вы идти дальше, не расстраиваетесь ли вы по поводу поражения сейчасшнего, ну и вообще какие ожидания, какие мысли на, ну вообще на этот турнир, на дальнейшие ваши игры? Не, мы вообще не расстроились, то есть все понимали, что шансы есть, но не особо большие, то есть, ну и расстрой сейчас хороший, вообще шикарный. То есть, ну, только на Вертига, если вот немного не хватило конкретно коммуникации, когда у нас тиммейт на сайт выходил, оказалось, что он один. И при этом он вышел на пустой, дал два энтри, а у нас настроено на миду. И нам не хватило сыгранности. То есть мы играли неделю где-то вместе. У нас плохо друг друга понимаем еще. Но вообще хороший настрой двигаться дальше, в принципе. Понятно. Ну, в общем-то, вот такие вот дела, друзья. У нас на связи сейчас был Георгий Пима, игрок команды Marvel. Георгий, спасибо тебе большое. Ну и удачи вашей команде в дальнейших матчах. Спасибо. Удачи. Вот такие вот дела, друзья. Красивейшее Best of 3, напоминаю еще раз. Мы с вами сейчас просмотрели. Ну и опять же, поздравляем команду Hobbit. Ну а Marvel'ам желаем в дальнейшем удачи. Этот матч для вас комментировал я, Родион Горда Гордамшин. В общем-то, в чате я скидывал свою страницу ВКонтакте, поэтому какие-то вопросы, какие-то пожелания пишите, я стараюсь отвечать как можно быстрее. Ну и также, друзья, хотел бы вам заранее проанонсировать, в 19:00 по московскому времени нас с вами на этом же канале под моим же комментированием ожидает матч. Будут играть Почта России, команда Low Skill против CDN Video. Также будет матч в формате Best of 3, но только лишь в 19:00 по московскому времени. Поэтому буквально через часиков 6 ожидаю вас всех также на 8-м канале Лиги Чемпионов Бизнеса, на этом же Twitch канале. Ну и в общем-то добавить мне больше нечего. Всем спасибо за просмотр матча этого. Ну и встретимся буквально... Ну вот, как я и говорил, через часиков 5. Ну а пока что отдохнем.
Ну и, конечно же, вы можете зайти и посмотреть остальные матчи сегодняшнего игрового дня на остальных каналах Лиги Чемпионов Бизнеса. Я думаю, вам их найти не составит никакого труда. Наверное, буду пока что прощаться, но ненадолго. Поэтому, друзья, до скорых встреч и пока что пока-пока. You know.